Здравствуйте, уважаемые тюзики и тюзозрители! Мы продолжаем нашу серию домашних экспериментов. Сегодня мы с вами узнаем, кто сожмет бутылку без помощи наших рук и как на самом деле возникает ветер. Итак, мы налили в бутылку, в пластиковую бутылку горячую воду. Сейчас Клим ее выльет. Да? Клим, давай, выливай ее в тазик, и мы посмотрим, что же произойдет. Видите, идет пар. На самом деле это настоящая горячая вода. Быстро, срочно закрываем бутылку и будем смотреть, что с ней будет происходить. Чудеса! Кто сжимает бутылку? Кто же это? Кто же этот невидимый человечек, который жмет бутылку? Она сжимается, корежится, превращается в плоский какой-то предмет. Восьмерка. О, ничего себе, кто же так искорежил нашу бутылку? На самом деле, это настоящий научный эксперимент. Дело в том, что воздух, который находился в бутылке, вместе с горячей водой, стал теплее, стал и расширился, стал расширяться внутри бутылки, а воздух снаружи оставался холодным. Когда мы вылили горячую воду в тазик, воздух стал остывать. И давление воздуха снаружи, стало сминать нашу бутылку. Точно так же, ребята, смотрите, сейчас мы с Климом вам покажем, как возникает ветер. Дело в том, что под воздействием солнечного тепла, вот у нас в данном случае это лампа, вот, солнце светит на землю, и воздушные массы из зон высокого давления, где воздух более холодный и тяжелый, это где, Клим? На северных и южных полюсах. Вот, на северных и южных полюсах перемещается в зоны низкого давления, где воздух более теплый и легкий. Это где у нас? На экваторе. В районе экватора. И вот эти огромные перемещения воздушных масс на самом деле и создают ветер. Вот так возникает ветер и перемены погоды. Смотрите, насколько это важно. Поэтому метеорологи следят за перемещениями воздушных масс, холодных и горячих. Вот так, ребята. На сегодня наш эксперимент закончен. До новых встреч в эфире и новых домашних экспериментов. Пока! Пока-пока, тюзики!